пани учительница. А, Габрысь. Добрый день. Опять ваш сын перестал ходить в школу? Я вынуждена принять меры. Заплатите штраф. Вот. Ясик, иди, ты больше не нужен. Спасибо. Вот теперь и от вас своей порции дождался. Это, пани, нам не диковинка. Мы скоро не только за болезнь, а за смерть свою штраф платить будем.